Сегодня к нам поступил автомобиль Toyota Alphard 2004 года с пробегом 255 тысяч с шумом со стороны двигателя. В одном из ТО ему заменили газораспределительный механизм, неисправность не ушла и посоветовали обратиться в техцентр на Ватутина 17. При осмотре была действительно зафиксирована шумная работа при включении кондиционера, шум увеличивался, при выключении он исчезал. Произвели определенный ряд мероприятий и приняли верное решение демонтировать коробку и посмотреть, что же у нас за звук между двигателем и автоматической трансмиссией. Пойдем посмотрим, что же нас тревожит. А тревожила нас следующая неисправность. Если приглядеться, то можно обратить внимание, что присутствуют трещины на маховике. Здесь их будет лучше видно. Они-то у нас и издавали этот зов. Данная деталь требует замены. В наличии в Омске оказался вот такой вот маховик. Стоимость его составляет 700 рублей, абсолютно исправный. Его можно будет поставить. Новые не стали заказывать, потому что срок поставки 3 месяца. Ждать очень долго. Не каждый хотел бы тратить на это время. Обращайтесь к проверенным специалистам, которые выявят, сделают, и вы будете счастливы.